Вот, смотрите, наш костер. Кто здесь ходит? Саня. Сань. Сань, кс-кс-кс. Санька, ты куда поперлась, а? Вот папочка сидит около костра, пьет свой чаек с пряничками. Мишка. Мишка с медовыми пряниками. И вот наш этот костер. Санетик, иди сюда. Саня, я тебе за тобой слежу, Санька. О, в туалет, что ли, пошла? Давид, по-моему, в туалет пошла. Господи. Да. А здесь вот котята. Не снимаю, не. Здесь котят смотрю. Вот. А здесь котята. А это вот ветки, которые сегодня нарубили. Да, и вон, видите? А? Сколько их носятся, играются. Вон они. Носятся, играются маленькие. О, малыши наши. О, смотрите. А? И кто тут вылез? Кто? Кто здесь? Кто? Одни кошари, господи, меня окружают, а? Вот такой вот костер у нас. Кошка пошла рядышком с нами, наша Шанетти.